Эгенхаль, други. Сегодня я наконец-то опять здесь. И, кстати, оцените мою покупку. Не, 8 тысяч на нее потратил, нехило так. И ведь работает. И на что еще жаловаться-то? А жаловаться-то нечего. Не на что. Яблоки поспели. Вон там. Где-то там. Ну так вот. Сегодня я бы хотел разжечь костер и обсудить теорию Раскольникова. Вот, интересно стало. С чего я, пожалуй, начну? Начну я, пожалуй, с того, что достаточно часто, скажем, начал себя спрашивать в последнее время, тварь я дрожащая или право имею. И касается ведь это далеко не мирных вещей, а очень даже рискованных, при этом бессмысленных. По большому счету это какие-то конфликтные ситуации, где мне нужно достичь определенной цели, определенного положения и обстоятельства, чтобы просто постоянно доказывать себе что-то. Ну, образно говоря, что право имею. Что ж, автор всего произведения Достоевский хотел, и показал он в конце то, что теория это неправильная, и то, что она не рабочая, и то, что сам автор ее, Раскольников, ошибался. А вот только зачем и действительно ли это так? И тут даже и не знаешь, какой вопрос задавать первым надо правильно. Последовательность непонятная. Вот. Ну и что дальше-то? А дальше... В последнее время мне все-таки отчасти кажется, что его теория даже очень имеет место быть. И да что ж там врать, если этот канал про искренность, про откровенность, то я и пользуюсь этой теорией. Придерживаюсь, но с некоторыми изменениями. Возможно, до них можно догадываться и самому, но зачем мудрить, когда я вполне могу объяснить все сейчас сам. Я бы сказал, что в моей теории, которая схожа с его, есть много схожестей, но также они имеют достаточно сильные различия. Ну или, скажем так, не различия, а вот разности, да. Это не значит... Нет, не так. В общем, это не значит, что они разные. Я бы сказал, термины их отличаются. Но отличаются не просто по названию, а по смыслу, естественно, тоже. Не все же так просто. Если у него были просто твари дрожащие и правоимеющие, то я хочу сказать, что есть четкая иерархия. Она внегласная, она сама по себе существующая. И те, кто иерархию отвергают, то есть за равенство и все такое, ну что ж сказать, они невероятно глупы. Ведь она все-таки есть. И они
они в ней состоят. А те, кто ее отвергает, как правило, занимают очень низкое место в этой иерархии, в этой природе. Да, мы люди, вид цивилизованный и умный, но, опять же, в негласно придерживающейся этой животной иерархии, какой-то первобытной. И я тоже, и все остальные. Если видно по человеку, что он главнее кого-то, то так оно и есть. Это чувствуется, это не говорится. И там нет определенных сословий, там есть, ну, можно было бы выделить какие-то общие черты, но, скажем так, каждый человек относится к своему персональному месту в этой иерархии. Ну, и это персональное место, оно как от рождения, ну как, не от рождения, но со временем дается. Оно может приобретаться. Да, в принципе, оно только и приобретается. Оно может повышаться, может понижаться. Все, опять же, глядя по поступкам, по поведению и, что называется, внутренним стержнем. Ну и поскольку я придерживаюсь этой иерархии, я стараюсь максимально высоко себя там продвигать. Ну и, кстати, можно было бы представить, что многие бы могли спросить, а зачем? Можно же было бы, типа, я же хочу уехать в Карелию, жить там один. Ну как один? Не особо один. Ну, в общем, жить в Карелии в околоотшельническом образе жизни. Тогда зачем мне все это? А просто, во-первых, проще всего, чтобы не расслабляться. Я не хочу сейчас воображать из себя такого, что вот сейчас забью на все, да нафиг оно мне надо. Нет, оно мне даже очень надо. Если я буду занимать все более высокие места в этой иерархии, мне будет это нравиться. Мне самому будет от этого приятно. Вот. А чтобы занимать эти места, я постоянно придумываю новые способы. За этим я и придумал Эйген-архитектур. За этим я и придумал Альфа-Бета-Зирунс-Хрик. За этим я и придумал свою систему. Потому что эта система настроена на приобретение силы. А силы какой? Силы, по большей части, власти и контроля. Контроль и власть — это такие, я бы сказал, относящиеся и, скажем так, комплектующие друг другу вещи, понятия. Потому что какая власть без постоянного, ну или регулярного контроля, когда ты не можешь проверить, власть тебе принадлежит или не тебе, каким-либо образом проверить, то какая же это власть? Да что уж там. Раньше меня беспокоили абсолютно другие вещи. И как раз таки тогда я и говорил то, что вот, мне это все неинтересно. Сейчас же душу мою встревожили другие пороки. Ну, зато какие. Они хотя бы верные, и они хотя бы от души, а не от сердца. Или как правильно это было бы? От души или от сердца? Вот. Сердце, ну, конечно же, не буквально. Вот что принято называть сердцем? Я думаю,
сердцем называют чувства, необдуманные чувства, которые возникают при случае чего-либо. А душа, то есть разум, это уже обдуманные решения вне зависимости от эмоций. Так что, если ориентироваться так, то я скажу, что, судя по душевному состоянию, правильно делать выбор. Вот. И на самом деле каждый день построен на том, чтобы в первую очередь стать лучше в каком-либо направлении, в развитии именно архитектуры, в продвижении и закалке, собственно говоря, себя, если уж хотя бы не продвижение, в укреплении своего имеющегося статуса. А статус, кстати, он и для каждого человека-то разный. Разные люди воспринимали бы и воспринимают меня по-разному. Для кого-то я очень даже ого-го, для кого-то, может быть, и не особо. Но стремиться-то надо к чему? Чтобы для всех быть таким, ого-го. Вот. К этому я и стремлюсь. И на самом деле самая первая победа была само осознание того, к чему надо стремиться. Как-то я бы и не назвал это смыслом для жизни, но это важная вещь, над которой надо поработать. Я, кстати, думал сделать какое-нибудь произведение, связанное, ну или посвященное просто этому. Я весь в пуху. Вот. Там бы более подробно и, скажем так, в намекающем стиле было бы об этом написано. И, скорее всего, это будет фильм. А может быть и не будет ничего. Может быть, я и дальше просто продолжу тратить время на другие вещи. Тут был навес, вот здесь вот. Потом он развалился и, скажем так, своего рода заброшенность. И сейчас я хочу ее спалить, потому что, с одной стороны, это эстетично выглядит. Вот, просто гляньте. Что-то в этом есть, да? Вот я в этом что-то вижу. Я, кстати, хотел выращивать растения, то есть хотел сделать живой навес. И видите ли, даже ветви проросли. Это ива. Вот. И я тогда время от времени буду подливать сюда воды. А пока она там есть, так что и беспокоиться не о чем. И столб я вкопал. Видите? Тут была просто палка. Да, само понятие о заборах существует. Есть много способов делать заборы, но, видите ли, у меня тут своя система. Также и с домом. У меня будет, опять же, конечно же, нетипичный дом. Ведь быть такого не должно, чтобы было бы какой-то типичный скучный дом. Если Эйген архитектура — это своя архитектура и своя зона и все такое, то почему же там должно быть что-то такое обычное? У меня будет дом вообще непривычный. Возможно, это будет что-то похожее на некоторую систему проживания под открытым небом. Но если оно будет работать, и если оно будет соответствовать мне и моему вкусу, моему внутреннему наполнению, то почему же и нет? Если, опять же, это из искренности, из чистой души, вот это главное соблюдать. Сегодня я составил, не совсем самостоятельно, конечно же, при помощи искусственного интеллекта, составил свод алгоритмов. Кстати, да,
я все-таки понял, что это должно называться алгоритмами для моей системы. А еще, ну, собственно говоря, для чего я сегодня составил? Если для Eigen-архитектур есть алгоритмы, о которых я вам не говорил, и не буду, потому что сейчас не лень вспоминать, а они так, просто есть. Я их соблюдаю всегда. То и для Альфа-Бета-Зирнсхейк тоже теперь есть алгоритмы. И их куда больше. И что это такое, собственно говоря? Это способ войны. Кто знает немецкий, тот, может быть, уже перевел. Это способ воевать. И война это такая не буквальная. Она может быть и буквальной, но чаще всего, ну, мне же не приходилось с кем-то буквально воевать, а, скажем так, морально. Это типа, ну, я участвовал, скажем так, в холодных войнах. Да кто из нас не участвовал? Это холодной войной для обычного человека можно назвать спор или перепалку с другим человеком. Ну так вот, это свод алгоритмов и как себя надо вести, чтобы выиграть. И в основном она направлена на то, чтобы побеждать грамотно, без всяких сюрпризов, чтобы было все предсказуемо, было все под контролем. И чтобы создать себе такие условия, при которых ты просто чисто физически не можешь проиграть. В любом исходе. Ты останешься, ну, не в выигрыше, но как минимум не в проигрыше. А вот и думайте. А вот знаете что? Что-то я ненавижу. Хотел вспомнить что, но только что, походу, я и не вспомню. Значит, в этом нет ничего хорошего. Фух, и льется из уст сегодня всякое, да. Мне это нравится. Давно такого не было, а то хожу, что-то выдумываю, все пытаюсь что-то из пальца высосать, а все никак не получается, и то, и все. А вот сегодня даже и разговорился-то нормально. Собственно говоря, так и надо. Я ходил давеча там, и, короче, там труба отошла. Надо чинить. Не знаю, стоит ли это снимать на камеру. В любом случае, я это буду делать не сегодня. А следовательно, это будет либо завтра, либо на днях, вообще когда-нибудь. И буду ли я снимать в это время? Найдется ли повод? А может и не найтись. Я ненавижу шаблонности. Я не устану это повторять в протяжении жизни. Ненавижу шаблонности, но в последнее время создается впечатление, что я все-таки, несмотря на всю свою осознанность, несмотря на ненависть к ним, несмотря на Eigen-архитектуру, которую я соблюдаю, я все-таки в каком-то смысле в них живу. И вот знаете, до чего же досадно? Вы даже не представляете. Кстати, я вот думаю, а есть ли что еще сказать о теории Раскольникова? Есть ли у меня противоречия против нее? Ну, в смысле, то, с чем я не согласен. Я на самом деле об этом не думал. У меня было время и желание думать о том, что в чем я согласен с ней, потому что изучая это произведение, я во многом замечал то, что я ведь находился и не помню уже когда и при каких обстоятельствах, но состояние Раскольникова на протяжении всего фильма мне было до боли знакомым. Ну, естественно, я вспоминал, от чего такое могло быть. Ну и вот, поскольку мне это было очень сильно интересно, я и начал это изучать. И скажу больше, Раскольников оказался моим архетипом.
очень даже удачным и в последнее время, я бы сказал, даже востребованным архетипом, состояние которого я испытываю даже очень часто, а не просто ассоциирую как бы весьма поверхностно и шаблонно, как не знаю кто. Право слово, мне нечего возразить. Я не буду не соглашаться, ведь эта теория неразрывно связана с моей Эйген-архитектурой. Что вот что. Сильный имеет право. И с этим он в свое время согласился. Только какие у слабого права? Если даже во всем, вообще, если представить, то сильный духом всегда обеспечит себе все необходимое. И вообще, не то чтобы необходимое, а просто все, что хочет. Поэтому вопрос сейчас будет закрытым. Я полностью согласен, я принимаю для себя, для своего жития взгляды Раскольникова. Не то чтобы как свои, а как просто я согласен с его взглядами, вот. Ой. Ну и вот. Я разжег костер. Заснимался я уже очень. Так что Эйген Хайль, други мои недруги. До следующего.